Сегодня мы вручаем первые электромобили, которые будут внести службу в Днепре и Днепровской области. Автомобили Mitsubishi, которые мы сегодня здесь презентуем, это по сути электромобили с небольшим гибридным двигателем бензиновым. И внедрение этих 600 машин, более 600 машин для работы национальной полиции позволяет нам экономить только на топливе в год порядка 300 миллионов. Дальше наша философия ⁇ продолжать обновление парка и обновление технических подходов. Каждая из этих машин будет оснащена специальными приборами для патрулирования, специальными планшетами и так дальше. Мы исходим из того, что система ⁇ безопасный город ⁇ новая система патрулирования области и новая дорожная патрульная полиция, которая будет патрулировать трассы, будут оснащены новыми автомобилями подобного типа. И эти задачи стоят э, перед нами э, в этом году. Сегодня мы одному из э, важнейших отрядов полицейских страны передаем эти автомобили. Надеемся, что это укрепит безопасность и э, э, качество жизни для э, Днепрян. Я дотримую начальник Новомосковского отдела полиции, полковник полиции Виктор Станиславович Рыбак. Подивній діяльності Синельніковському відділу поліції. Дніпровському районному відділенню поліції. Сертифікат отримує начальник Дніпровського районного відділення поліції, полковник поліції Олександр Юрійович Кодрявцев. Прима новина вручення автомобілів, які підуть працювати в населенні пункти всі міст, в селищі міста всього області. Я сподіваюся, що працівники поліції будуть також виконувати свої обов'язки ефективно, а може ще і краще, як у містах Кривий Ріг та Дніпро працівники патрульної поліції. І друга така подія, ми вручаємо з керівником виконуючих обов'язків голови національної поліції області, вручимо ключин від квартир діючим працівникам, які, які це заслужили. идеальности и все радуются все на годы и поддерживают Дякую вам, ордер на дві однокімнатні квартири вручаються Лещик Надії Васильівні, матері загиблого лейтенанта поліції Ольги Олександрівни Макаренко. Открывайте. Открывайте, пожалуйста. Пахнет Вы же. Это устройство. Мы очень засчитываем, что электричество будет для колесей. И так долго заряжается. наверное, да? Есть разные вещи. Вот это нужно. Нам да. Михайлович, попробуйте, нет?